자, 묵상 기도를 드림으로 하나님께 주일 예배를 드리겠습니다. Начнем наше воскресное богослужение с молитвы молчания. 사도신경으로 우리의 신앙을 고백하도록 하겠습니다. Признаем в своей вере апостольским символом веры. Верую в Тебя, всемогущий Бог, Отец, Творец неба и земли. Верую в Сына Единородного Твоего, Господа нашего Иисуса Христа, зачатого Святым Духом и рожденного Девой Марии, пострадавшего при Понтии Пилате, распятого на кресте, умершего и погребенного, и воскресшего на третий день, вознесшегося на небеса, где Он пребывает по правую руку всемогущего Бога, и оттуда придет совершить суд над живыми и мертвыми. Верю в Святого Духа, верю в единую святую христианскую церковь, в общение верующих, прощение грехов и воскресение тела и вечную жизнь. 아멘. 하나님의 말씀을 읽겠습니다. Давайте будем читать Слово Божье. 오늘 말씀은 출애굽기 20장 4절부터 6절까지의 말씀입니다. Сегодняшнее Божье Слово – Исход, 20 глава, с 4 по 6. 함께 읽겠습니다. Давайте прочитаем вместе. 너를 위하여 새긴 우상을 만들지 말고 또 위로 하늘에 있는 것이나 아래로 땅에 있는 것이나 땅 아래 물속에 있는 것에 어떤 형상도 만들지 말며 그것들에게 절하지 말며 그것들을 섬기지 말라. 나 내 하나님 여호와는 질투하는 하나님인즉 나를 미워하는 자의 죄를 갚되 아버지로부터 아들에까지 3, 4대까지 이르게 하거니와 나를 사랑하고 내 계명을 지키는 자에게는 천대까지 은혜를 베푸느니라. 아멘. 오늘은 주일학교 선생님들이 찬양을 해주시겠습니다. А сейчас будет восхваление учителей воскресной школы. Любовь.
오늘은 본문의 말씀을 가지고 질투하시는 하나님이라는 제목으로 말씀을 나누겠습니다. И сегодня тема нашего богослужения будет «Бог-ревнитель». 십계명의 말씀은 하나님이 종되었던 이스라엘 백성들에게 참 자유를 주시기 위해서 주신 말씀이다라고 했습니다. И я говорил, что 10 заповедей — это Божье Слово, которое было направлено израильскому народу, который был рабом для того, чтобы они обрели истинную свободу. 그 가운데 1계명은 하나님 외에 다른 신을 내 앞에 또 나와 나란히 두지 말라라는 것이었습니다. И первая заповедь, мы говорили, которая звучит так: «Да не будет у тебя других богов пред лицом моим». 하나님만 섬기라는 것이죠. То есть, получается, мы должны служить лишь нашему Богу. 왜냐하면 우상은 신이 아니라 인간이 만든 존재이기 때문입니다. Почему? Потому что идолы — это не Бог, и идолы, они созданы руками человека. 반면에 하나님은 창조주이십니다. И наоборот, Бог является Творцом. 그리고 섭리하시는 분이었습니다. И наш Бог, Он провидец. 때문에 하나님은 우리를 보고 우리의 소리를 들으시고 우리의 삶을 인도해 주실 수 있는 그런 분이었습니다. И поэтому Бог, Он видит нас, Он слышит нас, и Он направляет нашу жизнь. 그러니까 하나님을 믿는 인생만이 참 자유를 누리며 살아갈 수 있는 이유가 바로 이것인 것입니다. И именно в этом заключается причина, что именно веря в Бога, Бог дает нам свободу. 오늘은 이 계명을 통해서 또 하나님의 뜻을 깨닫기를 원합니다. И сегодня, рассматривая второй закон, мы хотим познать именно волю Божью. 이 계명은 다른 계명에 비해서 그 내용이 상당히 깁니다. И если сравнивать с другими заповедями, вторая заповедь, она самая длинная по содержанию. 말씀을 보면 가장 많이 나오는 단어가 만들지 말라는 것입니다. И если вот посмотреть на вторую заповедь, то здесь часто говорится «не делай». 무엇을 만들지 말라고 합니까? И что же говорится, да, «не делай»? 한마디로 하면 형상을 만들지 말라는 것입니다. То есть здесь не делай никакого изображения либо кумира. 그래서 흔히들 이 계명을 우상을 만들지 말라 이런 뜻으로 사람들이 이해를 합니다. И поэтому часто люди считают, что именно вторая заповедь заключается в том, чтобы мы не делали никакого идола. 근데 사실은 그런 의미가 아닙니다. Но на самом деле немножко другое значение. 이 계명은 그 앞에 있는 1계명과 연결되어 있습니다. И на самом деле вторая заповедь, она именно соединена вместе, она связана с первой заповедью. 조금 전에 말한 것처럼 1계명은 하나님만 섬기라는 것이었죠. И, как я уже говорил, первая заповедь говорит о том, что мы должны служить только лишь Богу. 자, 그러면 하나님을 어떤 방식으로 섬겨야 되냐는 것입니다. Тогда каким образом мы должны служить, поклоняться Ему? 2계명에서 바로 여기에 답을 주고 있는 것입니다. И именно вторая заповедь дает ответ на это. 그러니까 2계명은 하나님만을 섬기되 하나님을 어떤 방법으로 섬길 것인가 바로 이것에 대한 말씀인 것입니다. И вторая заповедь как раз и говорит, что мы должны служить, повиноваться Богу. И как раз каким образом, каким способом мы можем это делать. 즉 하나님을 하나님답게 섬기는 방법이 뭐냐는 것입니다. Тогда получается, и как раз эта заповедь это и есть закон, который нам говорит, каким образом, как мы должны поклоняться Богу. 그래서 가톨릭에서는 1계명과 2계명을 연결해서 하나의 계명으로 묶어 놓았습니다. И поэтому католики, получается, они связали первую и вторую заповеди, и они как бы ее сгруппировали. 자, 어떻게 하나님을 하나님답게 섬길 수 있겠습니까? Тогда как же мы можем служить по-настоящему правильно Богу? 그것은 하나님을 형상으로 만들지 않는 것입니다. И, во-первых, да, мы не должны делать никакого изображения нашего Бога. 그러니까 하나님을 어떤 모양이나 어떤 형상으로 표시를 해서는 안 된다는 거예요. То есть нельзя представлять нашего Бога в каком-либо образе, да, или делать какое-то изображение, либо кумир. 그래서 4절 말씀을 보면 새긴 우상을 만들지 말라라고 합니다. И поэтому в 4 стихе говорит, что мы не должны делать, то есть мы не должны вырезать идола. 하늘에 있는 것, 땅에 있는 것, 심지어는 물속에 있는 그 어떤 것의 형상을 따라서도 하나님을 그렇게 만들지 말라는 거예요. То есть мы не должны делать нашего Бога в форме какого-то образа, например, там, или это земля, либо небо, либо что наполняет воду. 즉 하나님을 형상화하려고 하는 어떤 시도도 해서는 안 된다는 것입니다. И не должны делать никаких попыток изображать нашего Бога в виде например, там, формы или кумира. 여러분, 이것은 곧 하나님을 우상의 형식으로
표현해서는 안 된다는 뜻이죠. То есть мы не должны изображать нашего Бога в форме идола. 여러분, 우상이 무엇이라고 했습니까? Тогда что же такое идол? 우상이라고 하는 것은 이 세상에 존재하는 그것을 그 사람이 그 형상을 따라 만든 것이 우상이라고 했습니다. И я говорил, что получается идолы, они созданы человеком и созданы по форме каких-то существ, которые вот существуют, наполняют эту жизнь. 애굽에 있는 우상들, 가나안 땅에 있는 우상들, 나아가서 심지어 이 세상에 있는 모든 우상들은 다 이렇게 만들어진 것입니다. И все идолы в Египте, в ханаанской земле и в этом мире именно созданы эти идолы таким образом. 그러니까 하나님을 어떤 형상으로 표현한다는 것은 곧 하나님을 우상으로 만드는 것과 똑같은 것입니다. И когда таким образом получается, когда мы выражаем Бога в образе, это означает, что мы превращаем Бога в идола. 그래서 5절 말씀에 보면 그걸 만들어 놓고 그것에 절하거나 섬겨서는 안 된다라고 말씀하고 있습니다. И 5 стих говорит, если мы делаем идола, мы не должны не поклоняться и не служить. 하나님의 형상을 만들고 거기에 절하는 것은 곧 우상에게 절하는 것과 똑같은 것이라는 것입니다. И если мы, получается, изображаем Бога именно в образе и потом поклоняемся, это то же самое, что мы поклоняемся идолам. 그런데 우리는 여기에 대해서 한 가지 질문을 할 수가 И 있죠. тогда вот здесь мы можем задать один вопрос. 아니, 우리가 다른 신을 표현한 것이 아니라 그걸 만들고서 하나님을 만든 것인데 왜 그것이 우상 숭배가 되냐는 거예요. Мы же, получается, мы можем сказать, мы же не выражаем, идола. Мы тут выражаем, получается, Бога. Почему же это будет являться идолопоклонством? 우리가 그런 경우를 성경에서 찾아볼 수 있습니다. И мы можем это рассмотреть и увидеть это в Библии. 여러분, 출애굽기 32장 1절 보면 이스라엘 백성들이 아론에게 우리를 위해서 우리를 인도할 신을 만들라라고 합니다. И в Исходе в 32 главе, в 1 стихе, израильский народ, он требовал у Аарона, чтобы он сделал им Бога, который бы шел перед ними. 그러자 아론이 백성들로부터 금을 받아서 칼로 새겨서 금송아지를 만듭니다. И тогда, получается, Аарон взял золотые вещи и обделал резцом и сделал литого тельца. 그런 다음에 아론이 뭐라고 이야기합니까? И тогда после этого что сказал Аарон? 이것은 너희를 애굽에서 인도해낸 너의 신이다라고 말합니다. И он говорит, вот Бог твой, Израиль, который вывел тебя из земли египетской. 여러분, 이걸 보면 우상이다 이렇게 말하지 않습니다. И если здесь посмотреть, здесь не говорится, что это идол. 너희의 신, 즉 하나님이다 이렇게 말하고 있는 И здесь 거예요. говорится, вот Бог твой, то есть Бог Иегова. 그런데 하나님께서는 이런 이스라엘 백성과 아론의 행위에 대해서 분노를 하십니다. И мы видим, что Бог рассердился на то, что сделал Аарон и израильский народ. 왜냐하면 그것은 결코 하나님일 수가 없기 때문에 그런 거예요. Почему? Потому что это не является Богом, это не Бог. 여러분, 여기 송아지는 히브리어로 에겔인데 이것은 1년 된 송아지를 의미합니다. И здесь написано, теленок. На иврите это звучит как эгель, и здесь означает, получается, как годовалый бычок. 그러니까 이것은 힘을 상징하고 있는 거예요. И то есть это означает, символизирует силу. 그러니까 그들은 말로는 이것을 하나님이라고 하지만 실제로는 수송아지가 가지고 있는 그 힘을 하나님이라고 하는 그 이름으로 포장을 하고 있는 것입니다. И, конечно же, они на словах внешне говорят Бог, но на самом деле под Божьим именем они подразумевают силу в образе этого именно теленка. 그리고 사사기 17장과 18장을 보면 한 가정의 이야기가 나와 있습니다. И в книге Судей 17-18 глав говорится как раз об одной семье. 특별히 거기 미가의 어머니의 이야기가 나옵니다. И здесь говорится о Михе и его матери. 그래서 미가의 어머니가 은을 주어서 신상을 새겨서 만듭니다. И получается, мать его делает из серебра истуканы. 그런 다음에 한 아들을 세워서 또 제사장으로 세워서 섬기게 하는 거예요. И получается, одного из сыновей ставят священником. 그리고 나중에는 레위 지파의 젊은이를 데려다가 그 제사장으로 세워서 그 신을 섬기도록 만듭니다. А потом, получается, они одного юноша из колена Левия посвящают священнике, чтобы он служил этому идолу. 겉으로만 보면 굉장히 경건해 보이지 않습니까? И на самом деле, если внешне посмотреть, очень такой благоговейный образ. 그런데 미가의 어머니의 마음은 딱 하나입니다. Но, получается, у матери, Михи, на сердце было лишь одно. 그것은 하나님을 섬기려고 하는 것이 아니라
자기 가정에 어떻게 해서든지 복을 받으려고 하는 그것뿐이라는 거예요. У нее в сердце не было желания поклоняться Богу, она наоборот хотела, чтобы было благополучие ее семье. 그러니까 자기 욕심을 하나님의 이름으로 포장을 하고 있는 것입니다. То есть, получается, она под именем Божьим хотела для себя только лишь одного. То есть у нее было желание, чтобы все было в семье хорошо. 열왕기상 12장을 보면 북이스라엘 왕 여로보암이 거기에 나와 있습니다. И в 3 царстве, 12 главе, говорится о царе Северного Израиля Иероваме. 그런 이스라엘처럼 금송아지를 만듭니다. И то же самое, он, как и израильский народ, сделал 2 золотых тельцов. 두 개를 만들어서 하나는 베델에 또 하나는 단에다가 세워둡니다. И одного он поставил в Вифиле, а другого поставил в Дане. 왜 그렇게 했습니까? Почему же он так сделал? 여로보암의 그 정치적인 욕심 때문이었습니다. Это он сделал из-за своей политической жадности, из-за эгоизма. 당시 성전은 남유다의 예루살렘만 있었지 않습니까? И в то время храм находился в Южной Иудее, в Иерусалиме. 그러니 절기가 되면 북이스라엘 백성들도 남쪽에 있는 예루살렘에 내려와서 거기에서 하나님을 섬겼습니다. И поэтому, получается, люди ходили для жертвоприношения в Иерусалим. 여로보암은 결국은 내가 이 우리 백성을 남쪽 유다에 뺏기게 되겠다 이런 생각을 한 거예요. И тогда, получается, царь Иеровам, он начал беспокоиться и боялся того, что сердце народа обратится именно к Южной Иудее. 그래서 이것을 막기 위해서 금송아지를 만들고 이것이 하나님이다 이렇게 말한 것입니다. И поэтому для того, чтобы это не произошло, он как раз сделал, получается, золотых тельцов и говорил, что это Бог. 그러니까 여로보암이 만든 송아지는 사실은 하나님이 아니라 자기의 그 정치적인 그 욕심을 하나님의 이름으로 포장하고 있다는 것입니다. И поэтому мы видим, именно Иеровам сделал этих золотых тельцов и назвал это Богом, но это не Бог, это получается он под именем Божьим использовал ради своей политической жадности. 우리는 이것을 통해서 왜 하나님께서 하나님을 형상으로 만들어서는 안 된다. 왜 그러는지 그 이유를 알 수가 있는 것입니다. И мы здесь и можем подумать, и здесь мы можем увидеть, почему и Бог говорит, что нельзя делать никакого изображения. 왜냐하면 모두 다 자기의 욕심을 위해서 만들기 때문입니다. Почему? Потому что это все человек делает ради своей жадности, потому что ему так хочется. 그래서 다시 이 계명의 그 말씀을 보면 너를 위하여 이렇게 말씀하고 있는 거예요. И если посмотреть еще раз вторую, получается, заповедь здесь говорится ради тебя. 이것은 하나님을 형상으로 만들려고 하는 그 이유, 그 목적이 무엇인지를 우리에게 가르쳐주고 있는 것입니다. И как раз здесь и показывается причина, или мотив, почему человек, он изображает именно Бога в образе. 겉으로는 하나님을 위해서 만드는 것 같지만 사실은 내 욕심, 자기의 욕심을 위해서 하나님을 형상으로 만든다는 거예요. На самом деле, на первый взгляд кажется, что хотят, например, служить Богу. Но на самом деле мы видим, что человек именно из-за своего эгоизма, из-за своей жадности делает. 근데 더 나아가서 더욱 중요한 이유들이 거기에 있습니다. Но и еще есть более важные причины. 먼저는 자기의 불안감을 없애기 위해서 하나님 형상으로 만드는 것입니다. Во-первых, почему изображают Бога в образе или кумира? Потому что для того, чтобы избавиться от какого-либо беспокойства. 여러분, 우리가 하나님을 믿을 때에 가장 어려운 것이 무엇일까요? И вот когда мы верим в Бога, что же самое сложное именно в вере? 하나님이 눈에 보이지 않는다는 것입니다. И самое сложное, потому что мы не видим Бога. 하나님이 눈에 보이지 않기 때문에 하나님은 계신가? 하나님의 존재에 대해서 의심될 때가 너무나도 많다는 거예요. И мы не видим Бога, и поэтому в нашей духовной жизни мы порой начинаем сомневаться, существует ли Бог. 아니 하나님이 자기를 보여주시면 잘 믿을 수 있을 것 같은데 하나님이 눈에 보이지 않는다는 것입니다. Но если бы Бог, Он явил, показал, то мы бы хорошо смогли верить, но мы не видим Бога, Бог не видим для нас. 금송아지를 만들었던 이스라엘 백성들의 마음도 똑같았을 것입니다. И то же самое и израильский народ, который требовал, чтобы сделали ему золотого тельца, он также. 그 전에는 항상 모세가 자기들 앞에 있었습니다. И до этого всегда перед ними был Моисей. 모세가 하나님을 대신하다 보니까 모든 불안, 모든 근심, 걱정 없었습니다. И у них был Моисей, и Бог говорил через Моисея, поэтому им не нужно было беспокоиться или тревожиться. 그런데 모세가 산에 올라가서 내려오지 않게 되니까 마음속에 불안과 두려움이 생긴 거예요. Но Моисей поднялся на гору, и народ его не видел, и тогда они начали беспокоиться. 더 중요한 것은 하나님이 눈에 보이지 않는다는 것입니다. Но еще самое важное, они не видели Бога. 그래서
이 불안과 이 두려움을 없애기 위해서 하나님을 금송아지의 모양으로 만든 것입니다. И поэтому для того, чтобы избавиться от тревоги и страха, они и делают, получается, Бога в образе этого золотого тельца. 여러분, 십자가도 마찬가지 아니겠습니까? И ведь то же самое мы можем сказать о кресте. 물론 교회에 십자가가 있고 그 십자가를 목에 걸고 다니는 것, 여러분, 나쁜 것이 아닙니다. Конечно же, да, это ничего такого плохого нет, когда мы видим, например, в церкви, да, крест, и либо мы на цепочке носим крестик. 그러나 그 십자가는 우리의 믿음의 대상이 되거나 우리의 의지의 대상이 될 수는 없다는 것입니다. Но мы должны знать, что крест не является объектом нашей веры, и мы не можем полагаться, получается, на это, что он поможет. 여러분, 십자가는 그냥 십자가예요. И крест — это лишь просто крест. 십자가는 하나님이 우리를 구원하시기 위해서 예수님을 매단 장소일 뿐이라는 것입니다. И получается, Бог, Он распял Иисуса Христа на кресте ради того, чтобы спасти нас. 근데 많은 사람들은 눈에 보이는 그 십자가를 통해서 평안을 찾고 그 십자가를 통해서 마음의 위로를 얻으려고 한다는 것입니다. Но люди, они хотят найти утешение и душевное спокойствие, глядя или уповая именно на сам крест. 그러니까 보이는 그 십자가를 통해서 내 마음에 있는 불안을 두려움을 없애려고 한다는 것입니다. То есть, другими словами, они пытаются, да, избавиться от страха благодаря именно кресту, который виден, именно мы видим глазами. 예, 하나님을 형상으로 만들려고 하는 것. 여기에도 이와 똑같은 그 마음이 작동하고 있다는 То 것입니다. есть то же самое, что и изображать Бога в каком-то либо образе или форме или кумире. 또 자기의 편리함을 위해서 그렇게 합니다. И да, следующее, почему они так делают? Для своего удобства. 여러분, 하나님을 형상으로 만들어 놓으면 여러분 신앙생활 하는 것이 참 편합니다. И если, например, Бога мы изобразим в образе, да, каком-то или форме, тогда будет очень удобно для духовной веры. 여러분, 하나님을 섬기려고 하면 그 장소에 가서 하나님께 절하고 가면 그만입니다. То есть, если, например, захотим мы, да, служить Богу, мы можем пойти в то место и просто поклоняться Богу. 여러분, 다른 것을 할 필요가 없습니다. И больше от тебя ничего не требуется. 여러분, 보이지 않는 하나님을 섬기는 것이 왜 힘이 듭니까? Почему же, да, служить, поклоняться Богу, которого не видим? Почему это тяжело? 내가 열심히 뭔가를 하긴 하는데 내가 정말로 신앙생활을 잘하고 있는지 아닌지를 모르는 거예요. Почему? Потому что я вроде бы пытаюсь усердно что-то делать, но я не знаю, правильно ли я поступаю, правильно ли я веду свою духовную жизнь. 그런데 하나님을 형상으로 만들어 놓고 거기에 가서 절을 하면 내가 오늘 신앙생활을 잘 했구나 라고 하는 이런 생각을 하게 된다는 것입니다. Но если, например, я изображу Бога в образе, и я буду ему поклоняться, и тогда я буду думать и говорить, да, значит, я правильно веду свою духовную жизнь. 여러분, 요즘 코로나19로 인해서 우리가 예배당에 오지를 못합니다. И сейчас, вот, да, из-за коронавируса мы не можем приходить в церковь. 여러분, 처음에는 괜찮았는데 이 몇 주 지나고 나니까 어떤 마음이 듭니까? И вот поначалу было нормально, но вот проходит уже несколько недель, какая тебя мысль посещает? 몇 주가 지나니까 아니 내가 이게 신앙인인가 아니면 내가 하나님을 믿는 사람인가 아닌가 이게 여러분 헷갈려요. И тогда ты начинаешь сомневаться и думать, на самом ли деле я веду духовную жизнь, либо нет, я являюсь ли верующим, я верую в Бога, либо нет. 예, 그렇죠? У вас не так? 예, 여러분 그 전에는 아침 예배도 나오고 수요 예배도 나오고 주일 예배도 나왔습니다. И вот именно до этой ситуации, да, вы ходили на заутреннее богослужение по средам, по воскресеньям. 내가 그렇게 예배를 드리고 나면 야, 나는 오늘 하나님을 섬겼어. 나는 오늘도 하나님을 잘 섬기는 신앙생활을 했어. 이런 생각을 할 수 있었다는 И, 거예요. конечно же, после богослужения, да, ты можешь сам себя успокоить и говорить, да, сегодня у меня была духовная жизнь, сегодня я Бог поклонялся и служил тебе. 그런데 지금은 예배당에 오지 못하고 눈에 보이지 않는 하나님을 섬겨야 되니까 신앙생활하기가 너무나도 어렵다는 Но 것입니다. сейчас мы не можем приходить в церковь, и мы не видим нашего Бога, и тогда, получается, вести свою духовную жизнь становится сложнее. 그러니까 하나님을 형상으로 만들면 내가 신앙생활하기가 편해지는 것입니다. И то есть, получается, и люди думают, что если я Бога изображу в образе, тогда моя жизнь духовная будет, в моей жизни будет немного легче и духовной. 그래서 이걸 보면 사실은 하나님을 위해서 형상을 만드는 것이 아니라 나를 위해서
형상을 만들고 있는 거예요. Тогда получается, что именно для себя я изображаю Бога именно в образе, именно для себя. 근데 이 계명에서는 절대로 그렇게 해서는 안 된다는 것입니다. Но именно вторая заповедь говорит, что мы не должны именно так поступать, ни в коем случае. 왜 그렇습니까? Почему? 더 근본적인 이유가 무엇입니까? Тогда какая более основная причина является? 먼저는 하나님은 창조주이시기 때문입니다. Во-первых, Бог, Он Творец. 여러분, 하나님은 세상의 모든 것들을 만드시는 분이지 만들어진 존재가 아니라는 거예요. И Бог, Он сотворил весь этот мир. И поэтому Бог Творец, но Он не творение. 여러분, 하늘에 있는 것, 땅에 있는 것, 다 하나님이 만든 것들입니다. И все, что на небе, и все, что на земле, все это сотворил Бог. 심지어는 물속에 있는 그것들조차도 다 하나님의 작품입니다. И все, что в воде, это тоже Божье творение. 심지어는 나아가서 우리 눈에 보이지 않는 거룩한 존재까지도 다 하나님이 만드신 И 것들입니다. все то, что да, невидимое нашим глазам, все Его святое творение, это тоже Его работа. 그러니 하나님을 하늘과 땅과 물속에 있는 그것의 형상으로 만드는 것은 하나님을 결국은 피조물로 만들어버린 것과 똑같은 Но 것입니다. если мы изображаем Бога именно в образе, например, там, неба, земли или, например, да, воды, тогда мы, получается, превращаем Бога в творение, не в Творца. 아무리 아름답게 그것을 아무리 예술적으로 만든다고 할지라도 그것은 절대로 하나님이 될 수가 없다는 거예요. То есть независимо от того, насколько это художественно красиво или прекрасно, но никогда не может стать Богом. 여러분, 예를 들어서 더러운 구더기들을 생각해 보십시오. Ну вот, например, да, возьмем вот личинку. 여러분, 그 구더기들이 온갖 것을 가지고 아름다운 무언가를 만들었다고 생각해 보십시오. И, например, да, возьмем эту личинку и сделаем ее красивой, да, например, что-то из нее как-то что-то, да, сделаем, чтобы она выглядела красиво. 여러분, 그것이 영광스러운 것이 될 수 있습니까? И будет ли она, да, славная либо красивая личинка? 여러분, 우리가 믿는 하나님은 감히 우리가 상상할 수 없을 만큼 크신 하나님이십니다. И наш Бог, Он настолько велик, мы даже не можем этого представить себе. 우리의 모든 언어, 우리의 모든 감각과 생각을 가지고 표현을 할지라도 온 우주의 먼지 하나만큼도 표현하지 못할 만큼 하나님은 크신 분이라는 И 것입니다. если мы даже языком, да, или своими чувствами будем выражать, именно вот это наше выражение даже не сравнится с пылинкой всей Вселенной, настолько Бог, Он велик. 그런데 금송아지가 여러분 하나님을 표현할 수 있겠습니까? Тогда, получается, и золотой теленок, он как раз и будет ли изображать Бога, выражать Бога. 여러분 금과 은으로 만든 그 무엇이 하나님이 될 수 있을까요? И если мы сделаем истуканы из золота или из серебра, будет ли это Богом? 여러분 그것은 하나님을 우리보다 못한 존재, 살아 움직이는 생물보다도 못한 존재로 만들어버리는 행위가 되는 И 것입니다. тогда, получается, это будет акт того, что мы ставим Бога ниже всех живых существ. 여러분 하나님으로부터 창조주의 이름을 빼앗는 것과 똑같습니다. И то же самое, как будто бы это будет считаться, как мы лишаем Его имени, Божьего имени, имени Творца. 여러분 하나님은 영원히 창조주이실 뿐이지 결코 피조물이 아니라는 것입니다. И Бог является Творцом, но Он не творение. 그러니 하나님을 형상으로 만들어서는 안 되는 것입니다. И поэтому мы не должны именно Бога изображать в образе. 더 나아가서 하나님은 자유로운 분이십니다. И далее, да, Бог, Он свободный. 여러분 하나님은 신상 속에 갇혀서 꼼짝 못하시는 하나님이 아니라는 겁니다. И Бога мы не можем заточить в образ. 여러분 우상은 만들어진 존재이기에 갇혀있지만 하나님은 어느 한 곳 또 어떤 시간이 아니라 어디에나 언제나 계시는 하나님이시라는 거예요. И идол, конечно, он заточен в образе, и он живет в образе, но наш Бог, он другой. Вне зависимости от времени и от места, он всегда везде, вездесущий. 시간이나 공간이나 이것이 결코 하나님을 붙잡아 둘 수가 없는 것입니다. И время и пространство, они не могут заточить Бога. 하나님은 시간과 공간의 주인이시지 결코 종이 아니기 때문입니다. И Бог именно является именно хозяином времени и всего этого пространства. 그러니 신상을 만들어 놓고서 하나님이라고 부른다고 해서 하나님이 거기 계시겠습니까? И если мы сделаем какое-то божество, да, или истукана, и будем говорить Бог, на самом деле это будет Богом ли? 여러분 열왕기상 8장을 보면 거기에 솔로몬의 기도가 나와 И 있습니다. в 3 царстве, 8 главе, мы видим молитву Соломона. 8장 27절을 보면 솔로몬이 하나님은 참으로 땅에 거하시겠습니까?
하늘과 하늘들의 하늘이라도 주를 용납하지 못하겠거든 하물며 내가 건축한 이 성전이겠습니까? 라고 기도를 합니다. И он говорит в 8-27: «Поистине Богу лежит на земле, небо и небо небес не вмещают тебя, тем менее сей храм, который я построил». 여러분, 솔로몬의 성전은 크고 아름다웠습니다. И храм, который построил Соломон, был красивый и большим. 많은 사람들이 7년이 넘는 그 시간 동안 이 성전을 지었습니다. И многие люди в течение 7 лет строили храм. 근데 솔로몬이 뭐라고 고백을 합니까? Но в чем признается сейчас Соломон? 땅도 하늘도 그리고 하늘의 하늘들이라도 하나님을 모실 수 없다라고 말하고 있습니다. И он говорит: земля, небо и небо небес, они не могут вместить тебя. 그러니 어찌 자기가 만든 그 성전이 그 하나님을 담을 수 있겠는가라고 고백하고 И 있습니다. он признается и дальше говорит: ну и как же храм, который я построил, может вместить тебя? 여러분, 온 우주조차도 하나님께는 먼지 하나 크기도 되지 않는데 어찌 자기가 만든 그 조그만 성전이 하나님을 다 담을 수 있냐는 것입니다. И Бог, Он так велик, да, Он выше всего. И как же тогда именно этот храм, он может вместить Бога? 그것은 우상에게나 해당되는 것이지 하나님에게는 해당될 수 없는 것입니다. И поэтому эти рамки применимы только для идола, но не применимы для Бога. 그런데도 만약에 이스라엘 백성들이 그렇게 하면 하나님이 어떻게 하십니까? Но если израильский народ будет поступать так, тогда что будет делать Бог? 여러분 5절 말씀에 보면 하나님 여호와는 질투하는 하나님인즉 이렇게 말하고 И 있습니다. в 5 стихе мы видим и говорится, что Бог ревнитель. 근데 여러분 이 번역은 좀 잘못된 번역이고 좀 다시 번역할 필요가 있습니다. И, конечно же, наверное, мне кажется, что перевод немножко неправильный, и можно было бы и по-другому перевести. 이것은 자신의 권리를 찾으시는 하나님 또는 자신을 나타내시는 하나님 이렇게 번역해야 되는 것입니다. И можно сказать так или перевести: Бог, ищущий своего права, или, например, да, своей власти, или Бог, проявляющий себя. 여러분 이게 무슨 뜻입니까? Что же означает? 여러분은 여러분의 권리를 뺏길 때 어떻게 합니까? Например, если вы теряете свое право, либо власть, да, как вы поступаете? 그 권리를 빼앗기 위해서 온갖 노력을 다합니다. Конечно, вы делаете все возможное, чтобы свое право опять вернуть. 5월 9일은 여러분 승리의 날이죠. И 9 мая — это День Победы. 왜 싸워서 승리했습니까? Почему же, да, было такое сражение? Почему была победа? 우리 러시아의 권리를 지키기 위해서 싸우고 승리한 것입니다. Для того, чтобы сохранить, да, сохранить свободу, чтобы сохранить свободу именно России, для того, чтобы было право у России. 여러분 하나님도 마찬가지라는 И то 거예요. же самое и Бог. 하나님은 창조주이십니다. И Бог является Творцом. 하나님은 어디에나 계시는 하나님이십니다. И Бог, Он всегда, повсюду и везде. 그런데도 많은 사람들이 마치 하나님을 우상처럼 형상으로 만듭니다. Но люди делают Бога в виде образа, представляют его в виде образа и поклоняются. 그럴 때 하나님은 침묵하시는 것이 아니라 자기의 권리를 지키기 위해서 일어나신다는 거예요. И тогда Бог не будет молчать, Он будет вставать ради того, чтобы сохранить свое право. 자신이 우상과 같지 않다는 것을 알리기 위해서 그때부터 일하신다는 И 것입니다. Бог будет, Он действовать для того, чтобы показать, что Он не является идолом, не является изображением либо кумиром. 어떻게 합니까? Как? 5절에 보면 나를 미워하는 자의 죄를 갚되 3, 4대까지 갚으신다 이렇게 말하고 И в 있습니다. 5 стихе написано: наказывающий детей за вину отцов до 3-го и 4-го рода, ненавидящих меня. 그리고 6절에 보면 하나님을 사랑하고 계명을 지키는 자에게는 1000대까지 은혜를 베푼다 이렇게 말씀하고 있습니다. И в 6 стихе написано: и творящий милость до 1000 родов, любящим меня и соблюдающим заповеди мои. 여러분 본래 율법이라고 하는 것은 자기의 죄를 자식에게 돌릴 수 없습니다. И, конечно же, да, по закону не может, да, передать, грех отца к своему ребенку. 왜냐하면 아버지의 이빨이 이 이가 시리다고 해서 자식의 이가 시리는 것이 아니기 때문입니다. Почему? Потому что если, например, у отца, да, болит зуб, то эту боль он не может передать своему сыну. 그런데 여기 5절과 6절 말씀을 보면 아주 특별한 거예요. Но здесь, если посмотреть, что 5 и 6 стихи, они особенные. 죄를 3, 4대까지 그리고 은혜를 계명을 순종하는 자에게는 은혜를 1000대까지 이렇게 베푼다는 И 겁니다. здесь говорится, что за грех, да, получается, будет наказание до 3-го и 4-го поколения, а за повиновение милость до 1000 родов. 그런데 왜 하나님은 이렇게 율법을 넘어선 그 말씀을 지금 하고 있는 것입니까? И почему же, да, как бы Бог дальше говорит об этом, выходя за рамки? 하나님을 하나님답게 섬기는 것이 아니라 우상처럼 섬기는 그 행위가 있을 때에
하나님은 내버려 두시지 않으시겠다는 И 거예요. то есть Бог не будет просто так молчать, когда видит, что не поклоняются Богу, а наоборот поклоняются Богу как идолу. 자기를 권리를 찾기 위해서 하나님은 일하시겠다는 거예요. И Бог, Он будет действовать для того, чтобы вернуть свое право, вернуть свою власть. 그래서 죄 있는 자에게는 3, 4대, 계명을 순종하는 자에게는 천대까지 은혜를 베푼다는 이 말씀을 하고 있는 И 것입니다. поэтому Он говорит, за грех до 3-го, 4-го рода, и за повиновение милость до 1000 родов. 그래서 하나님은 자기를 우상의 형상처럼 만드는 것을 그만큼 싫어하신다는 거예요. И таким образом и показывает, что Бог, Он не желает, Он ненавидит, когда поклоняются Ему в виде образа. 여러분 본문이 어떤 메시지를 주고 И 있습니까? тогда сегодняшний текст, о чем он сегодня говорит, какое несет послание? 여러분 하나님을 형상으로 만드는 것은 사실은 하나님을 높이는 것이 아니라 사실은 나를 높이는 것과 같다는 것입니다. И изображать Бога в виде какого-либо изображения, это то же самое, равносильно, что мы возвышаем себя и ставим выше Бога. 자신이 하나님을 컨트롤하려고 하는 그런 생각을 갖고 있다는 거예요. И то есть получается у тебя в мыслях, чтобы контролировать Бога. 그런데 기독교 역사를 보면 끊임없이 이런 일들을 행합니다. Но именно посмотреть, если в христианской истории мы видим, что народ постоянно так поступал. 특별히 중세 때는 온갖 신상을 만들고 온갖 도구를 만들어서 그것을 하나님을 대신하고 신앙을 대신하려고 В 했습니다. особенности средние века мы видим люди, они делали разные идолы и статуи, и вместо этого, вместо Бога они поклонялись им. 지금도 많은 종교에서 그렇게 하고 있지 않습니까? И сейчас, на данный момент, мы видим много сейчас таких религий, где они поклоняются идолам. 그래서 존 칼빈은 기독교 강요 1권 11장 8절에서 뭐라고 이야기하냐면 인간의 지성은 우상을 만드는 공장이다 이렇게 말하고 있어요. И Кальвин в своем произведении «Наставление в христианской вере» в книге 1, главе 11, он говорил так, что человеческий интеллект — это фабрика, которая по изготовлению различных идолов. 여러분 공장에서는 매 순간 물건을 만들지 않습니까? И, например, видим на фабрике, да, там постоянно изобретаются, да, или выделываются различные вещи. 그런데 우리 인간의 마음이라고 하는 것이 우상이라고 하는 이 물건을 만들어내는 공장과 같다는 거예요. И как раз и говорится, что именно сердце человека — это как фабрика, и человек пытается постоянно изобрести нового идола. 그러니까 하나님조차도 우상으로 만들려고 하는 것이 우리 이 삐뚤어진 인간의 마음이라는 것입니다. И именно человеческое сердце, неправильно человеческое сердце, которое желает, чтобы тоже изобразить Бога именно и заковать его именно в это изображение. 시대와 장소를 떠나서 막론하고 하나님을 우상으로 만들려는 그 욕심이 있다는 것입니다. И независимо от места и времени, это получается человеческая жадность, чтобы изобразить и сделать Бога в виде идола. 우리가 어떻게 이런 유혹에서 벗어날 수 있겠습니까? Тогда как мы можем избежать и уйти от этого искушения? 여러분 신명기 4장이 그 답을 주고 있습니다. И Второзаконие, 4 глава, дает нам ответ на это. 여러분 지난번에 제가 이 신명기 5장에도 역시 10계명이 나타나 있다고 했죠? И я в прошлый раз говорила, что во Второзаконии, в 5 главе, тоже идет упоминание о 10 заповедях. 근데 신명기 그 4장을 보면 4장 15절부터 19절을 보면 오늘 우리의 이 계명을 잘 설명해 주고 있습니다. И вот если посмотреть Второзаконие, 4 главу с 15 по 19 стихи, как раз они хорошо и объясняют сегодняшнее содержание наших стихов. 그래서 그 말씀을 보면 그 어떤 형상도 만들지 마라 강조하고 또 강조했습니다. И там и как раз и говорится, еще раз подчеркивается, что мы не должны делать никакого изображения. 여러분 왜 그렇게 만들어서는 안 된다고? 이유가 무엇입니까? Тогда вот причина, почему мы не должны так делать. 거기 15절 말씀을 보면 여호와께서 호렙산 불길 중에서 너희에게 말씀하시던 날에 너희가 어떤 형상도 보지 못하였은즉 너희는 깊이 삼가라 이렇게 말하고 있어요. И написано в 15: «Твердо держите в душах ваших, что вы не видели никакого образа в тот день, когда говорил к вам Господь на Харифе и среды огня». 여러분 하나님이 호렙산 즉 신의 산에서 나타나셨습니다. И Бог, Он проявил себя на Хариве Синай. 그때 이스라엘은 하나님의 형상을 보지 못했다는 거예요. И в те времена именно Израиль, он не видел Бога. 하나님께서 단지 이스라엘 백성들에게 말씀만 하셨다라고 합니다. И лишь только Он говорил своему народу, то есть был глаз Божий. 그러니까 하나님은 형상이 아니라 이스라엘 백성들에게 오로지 소리만 들려주셨다는 거예요. И поэтому, получается, Бог не показывал себя, образ свой, Он только говорил, получается, своему народу, то есть был глаз Божий. 그러니
하나님을 어떤 형상으로 만들어서는 안 된다 강조하고 있는 И 것입니다. поэтому здесь и подчеркивается, что мы не должны Бога изображать ни в каком образе. 근데 여기에 이 소리를 히브리어로 콜이라고 합니다. И именно вот здесь получается глаз на иврите, да, как кол. 근데 이것을 다른 말로 표현하면 말씀입니다. И другими словами, если сказать, что это слово. 사실 하나님의 소리는 곧 하나님의 말씀 아니겠습니까? Получается же, глаз Божий, это и есть, это Слово Божье. 바로 여기에 하나님을 하나님답게 섬기는 방법이 들어있는 것입니다. Именно вот здесь вот и заложен метод, способ, как мы можем правильно служить Богу. 여러분 형상을 만들어서 하나님을 말 못하는 벙어리로 만드는 것이 아니라 끊임없이 하나님의 소리, 즉 하나님의 말씀을 듣는 것입니다. И мы не должны изображать именно Бога в образе, который ничего не может сказать, а наоборот. И Бог, Он Слово Божье, Он постоянно говорит, обращается к нам. 형상에 갇혀서 꼼짝 못하는 하나님이 아니라 어디서든지 항상 나타나셔서 말씀하시는 하나님을 섬겨야 된다는 거예요. И Бог наш не закованный в образ. Бог наш, Он всегда и везде. И Он постоянно, вне зависимости от места и времени, Он обращается и говорит. 여러분 하나님은 때와 장소에 맞게 늘 말씀을 통해서 자기의 뜻을 나타내지 않습니다. И Бог выражает свою волю через Слово именно в нужное время и в нужном месте. 그러니 언제나 어디서나 하나님의 소리를 읽고 듣고 깨닫고 묵상을 해야 된다는 거예요. И поэтому, где бы мы ни находились, мы должны всегда мы должны читать, слышать Слово Его, и мы должны размышлять над Словом Его. 그리고 깨달은 그 주님의 뜻을 붙잡아야 된다는 것입니다. И мы должны мы должны понимать волю Его и держаться за Его волю. 그리고 그 말씀대로 살아야 된다는 거예요. И мы должны именно жить по воле, по Его Слову. 이것을 매일매일 우리의 평생 동안 해야 된다는 것입니다. И мы должны постоянно продолжать в своей повседневной жизни. 이것이 바로 하나님을 형상으로 만들지 않고 하나님을 바르게 섬길 수 있는 방법이라는 것입니다. И как раз и это является методом, чтобы мы не изображали Бога в образе, а наоборот, чтобы мы именно слышали Слово Его и повиновались и жили по Слову воли Его. 실제로 신명기 그 말씀을 보면 이 의미가 잘 на타나 있습니다. И на самом деле именно это хорошо как раз и показано во Второзаконии. 방금 이야기한 것처럼 신명기 4장에서는 소리, 말씀으로 나타나시는 하나님에 대해서 이야기를 합니다. И во Второзаконии в 4 главе говорится Бог, явившийся в Слове. 그런 다음에 신명기 5장에서는 십계명의 말씀을 하고 있습니다. И в 5 главе говорится именно о Боге, который дает 10 заповедей. 그런 다음에 신명기 6장에서는 늘 이 하나님의 말씀을 가르칠 것을 권면하고 있습니다. И в 6 главе говорится, чтобы и подчеркивается, что мы должны учить Слово Божье. 그러니까 하나님을 하나님답게 섬기는 것은 말씀을 집에서든지 길에서든지 누울 때든지 일어날 때든지 심지어는 마음에 새겨서 기억하고 묵상하는 것이다. 이렇게 말씀하고 있다는 И 것입니다. поэтому здесь и как раз и говорится, что служить Богу как Богу угодно означает, чтобы мы всегда помнили и размышляли над Словом, неважно, где мы находимся, либо в дороге, либо в доме, либо мы спим, либо нет. 만약에 말씀에 대한 이런 우리의 모습이 없다고 한다면 우리는 언제든지 반드시 이 계명을 어기는 그런 유혹의 모습에 빠질 수 있다는 거예요. Но если же у нас нет такого отношения к Слову Божьему, тогда мы должны понимать, что мы нарушаем вторую заповедь, и мы впали в искушение. 말씀에 대한 이런 태도가 없으면 사실은 이미 그 사람은 이 계명을 어기고 있다는 거예요. И если у нас нет такого отношения к Слову Божьему, мы должны понимать, что мы уже нарушили вторую заповедь. 여러분, 우리 기독교는 말씀의 종교입니다. И наше христианство — это религия на Слове Божьем. 말씀을 통해서 우리는 믿음을 갖게 되고 말씀을 통해서만 하나님을 알게 됩니다. И именно через Слово Божье мы обретаем свою веру, и через Слово Божье мы узнаем о Боге. 그리고 말씀을 통해서만 하나님을 바르게 섬길 수 있는 것입니다. И только через Слово Божье мы можем правильно служить и поклоняться Богу. 하나님을 예배하는 그 속에서 말씀을 통해서 하나님을 만나고 말씀을 통해서 교제하는 것. 이게 바로 하나님을 하나님답게 섬기는 모습인 것입니다. И через Слово Божье мы можем служить и поклоняться и общаться Богом. И это и является и правильным образом пред Богом. 그래서 여러분 모두는 항상 하나님의 말씀을 가까이 해야 되는 것입니다. И поэтому мы все должны быть рядом, всегда стоять, и Слово должно быть в нашей жизни. 말씀을 가까이 하는 사람만이 하나님을
바르게 예배할 수 있습니다. И когда мы рядом со Словом Божьим, тогда мы сможем правильно служить Богу. 그러나 우리가 말씀을 내려놓고 말씀을 떠나는 순간 그 즉시로 우리는 이 계명의 이 말씀을 어기게 되는 것입니다. Но если мы уходим от Слова Божьего, тогда мы должны понимать, что мы нарушаем именно вторую заповедь. 여러분 손에는 하나님의 말씀이 있습니까? И в вашей руке есть ли Слово Божие? 항상 어디서나 하나님의 말씀을 가까이 하고 있습니까? И вы, где бы вы ни находились, вы на самом деле живете со Словом Божьим. 하나님의 말씀, 하나님의 소리를 가까이 하는 것을 통해서 하나님을 하나님답게 섬기시는 여러분들 되시기를 주의 이름으로 축복합니다. Я желаю и благословляю, чтобы глаз Божий всегда был с вами, и вы всегда хотели и желали быть со Словом Божьим. 기도합시다. Давайте будем молиться. 하나님 아버지, 우리에게 말씀을 주시니 감사합니다. Небесный Отец, и Ты даешь нам Слово, мы благодарим Тебя. 하나님, 우리가 이 말씀의 소리를 듣게 하시고 말씀을 통해서 하나님을 만나게 하여 주시옵소서. Господь, помоги, чтобы мы через Слово, мы всегда хотели, желали Слово Твоего слышать, и чтобы через Слово Твое мы смогли встречаться с Тобой. 말씀을 읽고 또 말씀을 깨달음을 통해서 하나님을 하나님답게 예배하게 하여 주시옵소서. Господь, помоги, чтобы мы читали Слово, и, понимая Слово Твое, мы смогли правильно служить и поклоняться Тебе. 우리의 욕심을 위해서 하나님을 섬기는 것이 아니라 하나님을 하나님답게 섬기는 저희들 되도록 도와주시옵소서. Господь, помоги, чтобы не ради своего эгоизма и жадности мы служили Тебе, а чтобы мы на самом деле правильно, как угодно Тебе смогли служить. 예수님의 이름으로 기도합니다. Во имя Иисуса Христа молимся. 아멘. Давайте споем 74. Давай, как благословляем, очень низким для наших глаз. Знай, что любовь Его святая хранит, питает каждый час земли. Презри с любовью на Твой дом. Давай, как Бог благословляет, Ты им с младенчества Твоим. Не забывай, что жизнь земная и потески пройдут, как дым. Послушным Бог откроет рай, для Бога с радостью давай. Давай, как Бог благословляет, душой и средствами служи, имущество приобретая, не потеряй своей души, вручи себя во власть Творца, по всем будь верен до конца. 함께 기도하겠습니다. Давайте будем вместе молиться. 이 시간에 먼저 오늘 말씀을 생각하면서 기도하기를 원합니다. В первую очередь, давайте мы будем думать о сегодняшнем слове и молиться. 그리고 우리 러시아의 이 코로나 이 비루스가 점점점 많아지고 있는데 하나님 빨리 이것이 중단될 수 있도록 도와주십시오. 기도합시다. И давайте будем молиться. В России очень много заболевших именно коронавирусной инфекцией, поэтому будем просить Бога, чтобы Он прекратил и чтобы не было этого распространения. 또 함께 모여서 예배하지 못하는 동안에도 우리 성도들 결코 믿음이 약해지지 않도록 말씀을 통해서 하나님과 깊이 교제할 수 있도록 도와주십시오. 기도합시다. И давайте будем молиться как раз сейчас из-за этой коронавирусной инфекции. Мы не можем приходить в церковь и не можем служить. И поэтому, чтобы наша вера не слабела, чтобы, наоборот, Бог поддержал нашу веру. 함께 기도합시다. Давайте будем вместе молиться. Небесный Отец, 그런 말씀을 하면서 우리 자신이 나를 위해서 하나님을
조종하는 자가 아니라 하나님을 하나님으로 예배하고 섬길 수 있는 자들 되게 하옵소서. 하나님은 창조주이시고 하나님은 자유로우신 분이십니다. 우리가 우리의 이성과 우리의 생각과 욕심을 하나님을 제한하지 않도록 도와주옵소서. 오로지 술로만 우리에게 찾아오시는 그 하나님 형상의 아기 이 말씀 속에서만 하나님을 예배하도록 도와주옵소서. 러시아의 공을 그리스도 빨리 중단될 수 있도록 도와주시옵소서. 아버지 하나님 확진자들을 불쌍히 여겨주시고 또 그들이 건강을 지킬 수 있도록 인도해 주시옵소서. 하나님 우리가 함께 모여 예배하지는 못하지만 하나님 늘 하나님께 예배하는 이 일을 중단하지 않도록 도와주시옵소서. 말씀을 통해서 깊이 교제하도록 도와주시고 하나님 역사해 주시옵소서. 감사합니다. 하나님 나를 위해서 하나님을 섬기는 것이 아니라 하나님을 하나님답게 섬기도록 믿음을 주시옵소서. Господь, помоги, чтобы я служил не ради себя, а чтобы я смог правильно, как угодно Тебе служить. 하나님, 이 러시아를 불쌍히 여겨 주시옵소서. Господь, мы просим Тебя, чтобы Ты жалился над Россией. 코로나 바이러스가 속히 멈출 수 있도록 도와주시옵소서. Господь, помоги, чтобы прекратилось распространение коронавирусной инфекции. 이것 때문에 어려움을 당한 자들을 불쌍히 여기시고 은혜를 베풀어 주시옵소서. Господь, жалься над теми, кто болеет сейчас, и помоги, Господь, чтобы они поскорее выздоровели. 우리가 함께 모이지 못하는 동안에도 하나님의 말씀을 통해서 깊이 하나님과 교제하게 하여 주시옵소서. Господь, и до тех пор, пока мы не можем вместе собираться, помоги, Господь, чтобы мы смогли размышлять над Словом Твоим, мы смогли понимать волю Твою. 하나님 이 시간 헌금을 드린 모든 손길 가운데도 함께해 주시옵소서. Господь, мы преподносим это пожертвование, мы просим Тебя, чтобы Ты благословил всех. 우리 성도들의 모든 삶을 하나님께서 지켜 주시옵소서. Господь, Ты охрани жизнь наших всех верующих. 예수님의 이름으로 기도합니다. Во имя Иисуса Христа молимся. 아멘. 소식 알려드리겠습니다. Новости. 이 까란틴이 계속되기 때문에 온라인 예배로 또 저희들이 계속 예배를 드리게 У 됩니다. нас самоизоляция продолжается, поэтому также мы будем богослужение проводить онлайн. 예, 매주 빠지지 말고 꼭 예배에 참여하시기를 부탁합니다. Я поэтому прошу, чтобы вы не пропускали и каждое воскресенье смогли присоединяться к онлайн-богослужению. 예, 그리고 오늘 이번 주 읽을 성경은 느헤미야 10장부터 욥기 10장까지입니다. На этой неделе чтение Библии Неемии 10 глава по Иова 10 глава. 예, 이렇게 까란지 있는 동안에 하나님의 말씀을 더욱더 열심히 읽기를 부탁을 드립니다. Я поэтому прошу вот в период этого карантина, чтобы мы больше смогли читать Слово Божье. 그리고 우리 성도들도 이 까란지 동안에 이 코로나 바이러스 이것 때문에 어려움 당하지 않도록 꼭 잘 또 이 규칙을 지키시길 바랍니다. Я желаю, чтобы пока мы находимся на самоизоляции, чтобы мы не заболевали, чтобы мы смогли следовать всем правилам. 네. 자, 같이 기도하겠습니다. Давайте вместе помолимся. 이제는 우리 구주 예수 그리스도의 은혜와 Ныне благодать Господа нашего Иисуса Христа 하나님의 크신 и 사랑과 огромная любовь Бога, 성령님의 인도 보호하심이 вождение и защита Святого Духа 하나님을 하나님답게 예배하기를 원하는 모든 성도들 위해 и над нашими святыми, которые хотят и как Тебе угодно служить, 성도들의 또 가정과 직장과 사업 위에 над семьями наших верующих, над работой и над бизнесом, 이 땅 사인과 러시아 위에 и над Сахалином, и над Россией, 이제부터 영원토록 함께 계실지어다. пребудет отныне во веки веков. 아멘. 예, 감사합니다. 다음 주에도 건강한 모습으로 다시 만나길 원합니다. Спасибо большое, всем крепкого здоровья и до следующей встречи.